Пан вітаємо вас щиро с очередной победой в чемпионате, с победой над, напевно, одним из конкурентов за первое место в группе, как сегодня складалася игра, и чи задоволені вы, не только підсумковим результатом, но и якістю игры. Спасибо за поздравления. Да, действительно, команда соперник идет на втором месте. Это был игра последнего, последний тур первого круга, поэтому доставили чуть-чуть нам проблем. Ну, в принципе, мы начали сразу игру уверенно, забили на первой минуте, поэтому в принципе, игра для нас складывалась по нашему сценарию. Взагалі уже в МЭТе уявлення про уровень первой лиги, чи наша команда здебна бороться за наивысшие места, как вы Ну, как показывают результаты, то, конечно, мы готовы по крайней мере в этой группе. Есть еще вторая группа. Там надо будет узнавать, смотреть, и просматривать соперников. По этой группе, конечно, все победы в первом круге. Поэтому нам ну первая лига уровень пока, пока нам Подолго. да да пока Дякую,